Так, ну вот, вырулил руль полностью в правую сторону. Сейчас немного проедусь. Надеюсь, как бы будет слышно сам вот этот скрип. Блин, не знаю, что это такое. Так, теперь проедусь немного прямо. Когда едешь прямо, звука как бы вот этого скрипа нету, и когда влево поворачиваешь, его тоже нету. Но опять же он появляется, когда начинаешь останавливаться, тормозить. Как бы что это может быть, я не понимаю.